Добрый день всем, кто сейчас смотрит это видео. Дмитрий, компания Почаевский паломник, город Киев. Данное видео снимаю для того, чтобы вы увидели, что мы ездим в Почаевскую лавру, каким автобусом, откуда мы выезжаем и так далее. Сегодня, 7 марта 2020 года, мы собрали группу на Международный женский день. Мы ведем группу в Почаевскую лавру. На заднем плане наш автобус, место сбора группы, кафе «Паштет». Обычно мы подаем автобус прямо сюда. Отдельно остановились на нашем транспорте. Наши автобусы — это именно автобусы. Мы единственный организатор, который не возит группы на Почаев маршрутками. Автобус в сегодняшней поездке не план, на 50 мест. Большой, удобный, уютный, теплый. Чтобы убедиться, что это наш автобус, ну, во-первых, мы в дальнейшем в этом видео вы увидите уже его в Почаеве. На наших автобусах всегда есть табличка «Почаевский паломник». И не переключайтесь, смотрите дальше это видео. Дальше увидите непосредственно нас в Почаеве. Итак, 3 часа ночи, плановая остановка на заправке. Как видно, мы останавливаемся ночью, обязательно сходить размяться, выпить кофе, перекурить кому-то. Ну и, конечно же, сходить в туалеты. Одна из заправок — это Катар. Итак, 8 марта 2020 года. Наш автобус благополучно добрался до Почаева. Вот он у меня за спиной, наш красавец Викинг. И во время того, как моя группа находится на экскурсии, во время того, как наши паломники прикладываются к святыне, у меня есть возможность записать это видео, чтобы вы увидели продолжение, что мы действительно приехали в Свято-Успенскую Почаевскую лавру. Я сейчас перехожу дорогу, в принципе, вы уже за моей спиной на видео видите как раз колокольню и храмы Свято-Успенской Почаевской лавры. Сегодня, несмотря на то, что выходной день, несмотря на то, что дали 3 выходных, в Почаеве не очень много людей. Почему так сложилось? Многим не хочется ехать по холоду в святые места. Нонсенс, но многие люди посещение святых мест откладывают на теплое время года. Насколько это правильно или неправильно, конечно же, не мне судить, но именно в такие достаточно прохладные дни, достаточно прохладные выходные в Почаевской лавре нету очередей, потому что приезжает очень мало групп. В частности, я, иконе Почаевской Богородицы, потратил по времени, чтобы приложиться ровно 30 секунд. Вся очередь прошла за 30 секунд. Аналогичный выходной в августе к иконе можно простоять 1,5 часа в очереди. Ну вот, в принципе, за спиной Свято-Успенская Почаевская лавра. Смотрите дальше продолжение нашей видеоэкскурсии. Монастырь во имя Духа Святого. Мы находимся на территории монастырской экономии. Ну, в принципе, вот спиной как раз сам монастырь. Лебедь. Настоящий лебедь, он не один, конечно, лебеди в основном живут пары. Их там 2 плавают в монастырском пруду. Но самое интересное на видео немножко другое. Вон тут товарищ на заднем плане. Наш друг, которому мы регулярно ходим просить для тех бездетных пар, которые едут с нами, пополнение. И вы тоже можете заказать нашу поездку. И тоже, если у вас есть такой вопрос, мы тоже за вас попросим. Продолжаем нашу экскурсию. 3-й пункт программы нашего посещения святых мест — это скит монастырь Святой Праведной Анны, который знаменит своим источником Святой Праведной Анны. Ну, вот наш автобус Викинг привез группу в это святое место. Что еще интересного на этом видео? Как я уже говорил ранее, люди просто элементарно побоялись ехать
с этого места. Они посчитали, что их комфорт, связанный с температурой воздуха, важнее, чем посещение святыни. Поэтому на источнике сейчас фактически один наш автобус. Соответственно, никаких очередей нигде не будет. Можно будет людям спокойно окунуться в купели источника Святой Праведной Анны, без очередей, без суеты, спокойно посетить трапезную, выпить горячий чай. Не переключайтесь. Дальше у нас еще один монастырь, конечно же. До встречи. Продолжаем нашу экскурсию, нашу поездку. Еще один монастырь, женский монастырь в городе Кременец, в честь Богоявления. Монастырь, который незаслуженно забывает некоторые турфирмы и паломнические службы, считают, что здесь ничего интересного нету. Посетили лавру, посетили источник, все, надо ехать уже дальше. Нет, здесь в этом монастыре еще есть чудотворные иконы, которые написаны на Святой горе Афон. Здесь очень красиво, уютно, особенно сезон весна, лето, осень. Очень много цветов, очень красиво, очень зелено. Но, конечно же, это лучше увидеть более теплое время года, а не так, как мы сейчас приехали 8 марта. Но, тем не менее, вы сейчас, смотрящие это видео, наверняка захотите поехать и наверняка с нами посетите это чудесное место. Заказывайте нашу поездку на Святые Почаевские земли. Мой номер телефона вы сейчас видите на экране. В описании к этому видео есть ссылки на наш сайт, есть ссылки на наши странички в Фейсбуке. И, конечно же, до встречи наших поездок. Если вам понравилось это видео, если вы считаете его полезным, необходимым, то, пожалуйста, ставьте лайки, делайте репосты и подписывайтесь на наш канал в YouTube. До встречи!